Приветствую вас на нашем канале «Домашние секретики». Сегодня я расскажу вам, как избавиться от храпа народным средством – облепиховым маслом. Оно обладает восстанавливающим, противовоспалительным эффектом, который избавляет человека от непроходимости воздуха, даря сладкий сон. Эффект от действия заметен уже после первого применения. Исчезает привычное ощущение заложенности, воздух лучше проникает через пазухи носа. Облепиховое масло можно приобрести в любой аптеке, цена на него будет невысокой. Использовать лучше всего, применяя пипетку. Перед применением нужно проверить свой организм на наличие аллергии. Нанесите облепиховое масло на руку и подождите 30 минут. Сотрите ватным диском. Если вы заметили красное пятно, а также почувствуете зуд или жжение, использовать облепиховое масло нельзя. Если же все в порядке, то можете начинать лечение храпа. Врачи рекомендуют использовать облепиховое масло за 3-4 часа до сна. Очистить слизистые пути и носовые пазухи. Возьмите пипетку и лечебное средство. Закапайте в каждую ноздрю 2 капли облепихового масла. Глубоко вдыхайте через нос, а выдыхайте через рот. Повторить 5 раз. Чем глубже оно попадает в носоглотку, тем лучше. Вымойте пипетку, закройте упаковку. Заходите на наш канал «Домашние секретики». Ставьте лайки. Ваши отзывы очень интересны для нас. Подписывайтесь на наш канал, нажимайте колокольчик, чтобы не пропустить новое видео.